по-геройски по-русски два друга в пехоте морской. Один паренек был калужский, другой паренек костромской. Они точно братья сроднились, делили и хлеб, и табак. И рядом их ленточки вились в огне непрерывных атак. В штыки ударяли два друга, и смерть отступала сама. А ну-ка, дай жизни, Калуга, ходи веселей, Кострома. Но вот под осколком снаряда упал паренек костромской. Со мною возиться не надо, он другу промолвил с тоской. Я знаю, что больше не встану. В глазах беспросветная тьма. О смерти задумал ты рано. Ходи веселей, Кострома. И бережно поднял он друга, но сам застонал и упал. А ну-ка, дай жизни, Калуга, товарищ чуть слышно сказал. Теряя сознание от боли, себя подбодряли дружки и тихо по снежному полю к своим доползли моряки. Умолкла свинцовая вьюга, пропала смертельная тьма. А ну-ка, дай жизни, Калуга, ходи веселей, Кострома!